4 лютого світ відзначає міжнародний день боротьби з раком. Ця хвороба з кожним роком дедалі активніше нагадує про себе. І якщо раніше недух частіше зустрічався у людей старшого віку, то в наш час ракові пухлини з'являються навіть у новонароджених дітей. Доволі поширеним є таке захворювання серед жінок, як мастопатія або рак молочної залози. Як свідчить практика, на ранніх стадіях ця хвороба цілком виліковна. Тож регулярні профілактичні медичні огляди повинні стати звичним явищем.

Не обращая внимания на свои молочные железы сами, не проводят обследования, личное обследование своих молочных желез, запускают эти заболевания до тяжких форм, когда приходит когда уже нечем невозможно женщине помочь, то есть четвертая клиническая группа. И довольно часто у нас встречаются женщины, которые приходят с большими опухолями на вопрос, вы смотрите свои железы, а зачем? Нет, я не смотрю. Поэтому все женщины, которые проходят через нашу женскую консультацию, они получают рекомендации осматривать свои железы раз, хотя бы раз в месяц, для того, чтобы э, определиться, есть там патология или нет, Женщина приходит к доктору, доктор смотрит, рассказывает ей, что вот такой вот рельеф железы должен быть. И с того момента она регулярно осматривает свои железы, и если она замечает какие-то изменения, не такие, которые были перед этим, она сразу же приходит к гинекологу или к хирургу. За 2013 год в районе было осмотрено... Больше 18 тысяч женщин. Выявлена патология 378. Из этой выявленной патологии раковые заболевания было выявлено 13. И две из них это тяжелые формы, запущенные формы. Для того, чтобы выявлялись заболевания на стадии незлокачественности, то есть ранее выявленные различные патологии. Для этого женщины сами должны осматривать свои железы. И э, врачи, которые соприкасаются с женщинами, тоже должны регулярно осматривать женщин. Э, в нашей больнице за последний год появился маморов, где было обследовано практически... Ну, треть женского населения, которые после 40 лет, которым должны проводиться э, маммографические исследования. Э, есть женщины, которые и до 40 лет по показаниям тоже не проходят маммографическое обследование. Каждая женщина должна знать и понимать, что раз в год она должна пройти это обследование. В плане профилактики, профилактики данного заболевания большую роль играет это роды и грудное вскармливание. Ну, природа создала так женский организм, что она запрограммировала женский организм на деторождение, то есть репродукцию себе подобных и вскармливание грудью. Женщины, которые рожают несколько детей, и длительное время кормят деток, они, как правило, не болеют злокачественными заболеваниями молочных желез. Поэтому мы сейчас проводим занятия с мамочками, нацеливая их на длительное вскармливание. Довольно часто женщины прекращают грудное вскармливание с той целью, что хочу пойти на работу, хочу куда-то чем-то другим заниматься. То есть не задумывается, насколько это для них большое благо кормить ребенка, а для их ребенка, получая молоко матери, ребенок получает все необходимые защитные силы, питательные вещества из молока матери. Это играет очень большую роль в дальнейшем в дальнейшей жизни ребенка. И само собой, разумеется, дальнейшее здоровье мамы, потому что кормя грудью женщина э, как бы себя предохраняет от возникновения злокачественных заболеваний. Дорогие женщины, обследуйте себя лично, каждый месяц, раз в месяц. Женщины, которые менструируют, должны смотреть себя где-то через 5-7 дней после прекращения менструации. Женщины, которые уже не менструирует, хотя бы раз в месяц, в любое для вас время, посмотреть свои молочные железы тщательно. Если вам что-то непонятно, придите на прием к врачу. Мамочки, которые родили, старайтесь, пожалуйста, длительное время кормить своих деток. Отбросьте все другие проблемы. Самое главное, чтобы вы могли длительное время кормить ребенка вы дадите здоровье своему ребенку. і своє здоров'я За словами лікаря-хірурга поліклінічного відділення Дмитра Вілічка, на диспансерному обліку наразі перебуває більше 700 хворих. Фахівці намагаються допомогти кожній людині у процесі лікування. Пишеться заключення рентгенологом. Потім з тим заключенням вони приходять сюди до нас. Ми їх клінічно оглядаємо. От, якщо там є якісь ознаки мастопатії, ці жінки направляються у Харків уже до мамолога. От в різні лікувально-профілактичні установи Харкова. Чи це обласна лікарня? Чи це онкологічний харківський центр? Ефективним методом раннього виявлення раку молочної залози є мамографія. Кілька років тому Красноградська центральна районна лікарня отримала сучасний мамограф. Про роботу кабінету мамографії розповідає лікар гнолог Микола Стогній. В Красноградській центральній районній лікарні з 2012 року був встановлений маммографический рентген-аппарат, который позволяет выявлять у женщин после 40 онкологические заболевания молочных желез, также, также мастопатии и прочие заболевания. Данный аппарат и данный кабинет находится в, на территории центральной районной больницы в терапевтическом корпусе на первом этаже возле рентген-кабинета. Маммографию необходимо делать женщинам после 40 лет один раз в год, если есть патология. Если без патологии, маммография делается один раз в два года. До 40 лет делается маммография по показаниям доктора, если есть какие-то жалобы или какие-то уплотнения, и доктор считает, что действительно надо сделать маммографию, это все делается. Выявляемость онкозаболеваний при данном исследовании довольно большая цифра, ну... Uh. І це єдине дослідження, з допомогою которого можна виявити онкологію молочних жильос, за словами головного лікаря центральної районної лікарні Олександра Колодяжного, з року в рік в регіонах реалізовуються завдання президента України спрямовані на доступність і якість медичної допомоги, модернізації матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я. Однак, в першу чергу, сама людина повинна дбати про власне здоров'я, не мати шкідливих звичок, займатися спортом, стежити за харчуванням, и регулярно проходят и медицинские огляды. Проблема онкологической заболеваемости всегда была очень актуальна. К сожалению, на сегодняшний день заболеваемость, а еще хуже смертность от онкологической патологии, занимает второе место в мире и фактически в нашей стране после сердечно-сосудистой патологии. На сегодняшний день в нашем районе заболеваемость онкологическая, к сожалению, остается на высоком уровне свыше 200 человек, 212 человек в 2013 году впервые выявлена онкология различной локализации. И для того, чтобы выявить ее раньше, для этого нужно не только усилия медицинских работников, но и профилактическая работа, проводимая медицинскими работниками, но и понимание людей о том, что у них может быть такое грозное заболевание. А для этого необходимо вовремя проходить профилактические осмотры. При устройстве на работу, при обычных профилактических и животных целенаправленных, диспансерных наблюдениях не нужно спешить пробежать все кабинеты или тоже всех специалистов поликлиники за один день, что вызывает вызывает определенную скажем так нервозность очередность нужно все планомерно это все как-то сделать особенно я обращаюсь к руководителям учреждений на которых в которых работает большое количество людей можно все планово урегулировать можно составить до да, нормальные графики для того чтобы именно максимально большее количество людей прошло профилактические осмотр вовремя на сегодняшний день благодаря район, областной программе здоровья слабожанщины районной программе по профилактике онкологических заболеваний район наш район получил довольно таки дорогостоящее современное оборудование на сегодняшний день мы имеем хороший орнеологический аппарат на три рабочих места имеем маморов который работает у нас в больнице в терапевтическом корпусе работает бесплатно Количество женщин, которых мы можем осмотреть каждый день, ну, довольно-таки значительное. Больше тысячи женщин мы посмотрели в 2013 году, 1086 женщин из них, и выявили 88 случаев серьезной патологии, из них 13 с подтверждением онкологической патологии, которые прошли соответствующее лечение, и что, в общем-то, оказалось на дальнейшем улучшении состояния больного. Мы имеем предвижной флюорограф, который работает не только в районе в нашем, но обслуживает и Красно... Кихичевский район, Сахновщанский район и Зачепиловский. Еж... Ежемесячно составляется план выезда придвижного флюроров. Флюроров может приехать в любую точку района. Э -э нет таких у нас мест, куда он не проедет. Подключиться и посмотреть э -э количество людей, которые приготовят э, врач или фельдшер на месте. Мы просто приглашаем людей, лиц особенно пожилого возраста, почти на возраст, которые два и три года не проходили ту же флюорографию, ту же осмотр молочных желез для более раннего выявления этой патологии. Очень обидно и досадно, когда люди видят, что у них что-то меняется, было какое-то образование на коже, или они у себя его, э, допустим, определяли, пальпировали, вдруг с этим образованием происходят какие-то изменения. Но увеличивается в размерах, оно становится более болезненным, оно изменяет свою форму, конфигурацию. Люди на это не обращают внимания, что считают, что так и было, и допустим э, и допустим можно было показать бы более квалифицированную помощь и посмотреть, выявить ее значительно раньше. Но поэтому я и призываю: появилось что-то не так, выспокоить что-то, будьте добры, обращайтесь к нам, будем разбираться, советоваться. Не можем, э, допустим, есть трудность диагностики, есть э, довольно-таки сложное расположение такого образования. Есть более крупные структуры города Харьков, которыми обладают еще более сильной лабораторией, которые могут сделать гистологическое исследование данного образования и применить более современные методы исследования. И поэтому общими усилиями мы можем значительно увеличить выявляемость, прежде всего, улучшить диспансеризацию и оказать более своевременную помощь людям различного возраста. К сожалению, онкологическая патология молодеет, она может быть в любом возрасте. У нас бывают случаи, когда заболевают дети, заболевают подростки. Но факторов для этого очень много. Но а ранняя выявляемость и, ранее и более ранняя обращаемость будет способствовать более благоприятным прогностическим нашим общим усилиям и успехом.